Від 43 копійок до більш ніж однієї гривні. Саме настільки виконавчий комітет дозволив підвищити тарифи на надання комунальних послуг Житомирським жекам. Члени виконкому з'ясовували економічну обґрунтованість по кожному тарифу окремо і, врешті, затвердили нову плату на утримання будинків та прибудинкових територій. За словами Житомирського міського голови, вводити нові тарифи в дію будуть не одразу. Ці тарифи довжні вступити в силу через полтора-два місяця. вполне вполні що ці тарифи не вступлять в силу по поразним причинам. Перше, йде... час массовый процесс создания ОСББ в городе Житомире. И это дополнительный стимул для людей, чтобы создать ОСББ. ОСББ само устанавливает себе тариф, тот, который считает нужным. Это дополнительный где-то стимул для, установки, для принятия решения по созданию ОСББ. Это первый момент. Второй момент. Сейчас мы рассматриваем вопрос, и до конца недели проект решения будет готов по созданию в городе двух ЖЭКов коммунальных ЖЭКов. К чему это приведет? При создании таких ЖЭКов, при создании таких ЖЭКов, для них будет устанавливаться, приниматься свой тариф. И этот тариф должен быть суммарно меньше, чем тарифы, которые мы сегодня принимали. Поэтому я говорю о том, что, возможно, эти тарифы и не вступят в действие. Это зависит от того, как оперативная сессия проголосует. На следующей сессии мы выносим этот проект решения, ЖЭКи будут созданы, и мы хотим уменьшить админ составляющую в структуре именно заработной платы, в структуре затрат, для того, чтобы все-таки сдержать рост этих тарифов. За словами мэра Житомира, при взрастании тарифов взрослеет и килькость бажающих отримати відшкодування. Процент субсидий вырастет, и даже не скорее, скорее не из-за увеличения тарифа на именно по коммунальным платежам, процент субсидий прогнозируется, что может вырасти до 60% из-за тарифов на тепло. Это основная составляющая. Поэтому вот 60% это уже, конечно, очень много, но в то же время вот эти 60% людей, которые будут получать субсидию, фактически не почувствуют на себе увеличение этих тарифов. Перед тим як ввести в дію нові тарифи, ЖАКІ мають повідомити мешканців та внести відповідні зміни до договорів зі споживачами на надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій.